друзья, с вами Хиакинин Михаил. Сегодня закончили камин, произвели последние отделочные работы, покрыли декоративной штукатуркой каминный короб. После покрытия сегодня нанесли декоративный цветной воск. Давайте посмотрим на нашу работу более подробно. Сам камин мы построили прошлой зимой. Камин у нас на основе чугунной топки Кейди. Шведская Кейди 210 ВГ установлена. Облицовка выполнена из кирпича ручной формовки. Терка, производитель Бельгия. После кладки мы произвели цветную затирку. Также выполнено нами изготовление и установка гранитных полочек. Можно посмотреть. В этом году мы произвели отделку верхней части камина и также покрыли декоративной штукатуркой противопожарные разделки. После покрытия штукатурки 3D Mur через некоторое время подъехали и произвели нанесение цветного воска. В камине установлена задвижка нашего производства. Вместе с камином в этом же доме была построена банная печь периодического действия. И в следующий раз мы приедем ее запускать и вам покажем, как наша печь работает. Всего вам хорошего. С вами был Хиакинин Михаил, компания Море Печей.